Как проблемы в экономике отражаются на фармацевтической отрасли? Об этом сегодня в отражении с директором по качеству фармацевтической компании здоровье Еленой Аркадьевной Брониной. Здравствуйте, Елена Аркадьевна. Добрый вечер. С курсом национальной валюты, да, ну, экономика страдает. Курс национальной валюты. Ну, уже страшно произносить эти цифры, потому что еще несколько месяцев назад все было совсем по-другому. Стоимость товаров тоже резко пошла в гору. Что, как это отражается на лекарствах? Потому что ну, это тот продукт, скажем так, который востребован. Который востребован, который необходим. И без которого не обойтись, да. К большому сожалению, конечно, кризис, который сейчас идет в нашей стране, он отражается и на фармацевтической промышленности. В связи с тем, что в основном все, 90% сырья, а мы закупаем за рубежом, к сожалению, так сложились обстоятельства. И это, конечно, значительно влияет на стоимость препаратов. Но наша компания придерживается пока что удается придерживаться таким принципом. Основное, это оптимальные цены при высоком качестве и эффективности. Стараемся достичь этого еще увеличением производительности оборудования, объемом выпуска продукции и объемом продаж. То есть как бы э, вот эти составляющие пока нам помогают удержаться как бы на плаву. Ну конечно, пока мы работаем как говорится, на такой минимальной рентабельности, то есть в минус мы пока не ушли. Ну, посмотрим, что будет дальше. Угу. Э -э -э, скажите, пожалуйста, вот сегодня экономическая ситуация, как мы уже говорим, достаточно непростая. Она неоднозначная. Мне кажется, прогнозировать вряд ли сегодня кто-то возьмется. Даже такие специалисты, экономисты, которые э -э, занимаются аналитикой, да, ну, мне кажется, просто побоятся, потому что очень неоднозначно все развивается. Очень многие компании уходят с рынка. Да? Ну, я говорю сейчас не только о фармацевтической отрасли, потому что не выдерживает даже не столько конкуренции, а просто не выдерживают той ситуации, которая сложилась сегодня. Инвесторы или уходят, или просто не приходят, хотя ожидалось. Вот у вас за счет чего вы выкарабкиваетесь? Ну, понимаете, все-таки вот эта ситуация вроде как бы сложная очень, и увеличение стоимости препаратов, зарубежных препаратов, произошло увеличение в несколько раз. Значит, а отечественные препараты, включая и препараты нашей компании производимые, они увеличились, да, тоже есть рост цен, но не такой значительный. И поэтому мы наблюдаем такой как бы пока значительный всплеск продаж отечественных препаратов. То есть если сравнить стоимость зарубежного препарата и она выпускаем отечественной фармации, они где-то от двух даже в некоторые до пяти раз дешевле эти препараты. Mm -hmm. И поэтому вот мы наблюдаем, допустим, если сравнить а, объем рынка за сравнить четырнадцатый год и а, этот год уже за два месяца январь-февраль. и февраль, то увеличение продаж выглядит где-то на 23,5%. И в частности, рост продаж и объем доля рынка, который занимает наша компания, тоже увеличилось. Если в прошлом году это было где-то 1,85% доля рынка, то сейчас больше 2%. Но это связано пока что, я... потому что наши препараты отечественные дешевле. И поэтому мы как бы вот за счет этого держимся на плаву. Ну, еще, конечно, наша компания, так как мы провели в 2013 и 2014 году, провели такую грандиозную модернизацию цехов. Нами было построено, модернизировано два цеха по производству ампульной продукции, по производству твердых... Таб лекарственных форм в виде таблеток, капсул. И это были введены новые мощности производства. Все это соответствует требованиям международной практики, так называемая надлежащая производственная практика, GMP. Это mm -hmm. уже многие слышали этот термин. Это сейчас основное для нашей фармацевтической промышленности. И вот то, что мы успели ввести новые мощности, и у нас существует такой хороший коллектив, который обладает богатым опытом, вот пока это нам, как говорится, нам большой плюс, mm -hmm. и мы пока не теряем своих... Ну, это позиций. позволяет да. вам Это удержаться позволяет на рынке. нам пока улучшить. А скажите, пожалуйста, на, на рынке. сайте вашей компании я прочитала приоритеты фармкомпании здоровья, высокое качество и безопасность да. продукции, а также охрана окружающей среды. Вот то, о чем вы рассказали, модернизация, она каким-то образом на качестве продукции. Ну, конечно. Эта модернизация это ради чего? Ну, не mm -hmm. ради же модернизации. Нет, не ради модернизации. Mm -hmm. Во-первых, Украина, и Украина вступила в так называемое фармацевтическое сообщество PICS. И требования тогда к членам этого сообщества ⁇ это производство препаратов. Это европейское. Как, европейское, да, да mm -hmm. европейское сообщество. Mm -hmm. И требования к препаратам ⁇ это соответствия соответствие вот этому GMP. Поэтому без этого мы уже не могли. Раз mm -hmm. мы вступили, то мы обязаны, вся фармацевтическая промышленность обязана соответствовать этому стандарту международным. Поэтому модернизация преследовала, конечно, эту задачу. И потом внедрение новых технологий, прогрессивных, конечно, позволит выпускать препараты более сложные, более качественные, естественно, препараты и с уже заложенной эффективностью. То есть мы уже выпускаем препараты с встроенным качеством Наши препараты. А скажите, пожалуйста, вот если мы говорим о качестве ну, такой немножечко приземленный пример бабуля или вообще человек, да, покупает лекарства, использует какую-то часть. И потом, значит, хранит в своей аптечке, mm -hmm. трясясь над этими таблеточками, потому что это недешевое удовольствие. Да? Вот, и играется со сроком годности. Вот что происходит с лекарственными препаратами, когда срок годности вышел? И что, чем это грозит людям, которые используют эти лекарства? Ну, понимаете, при внедрении, при разработке препаратов новых... Обязательно препарат проходит ряд стадий. Это доклиническое исследование, клиническое исследование, исследование препарата на биоэквивалентность и также изучение стабильности. Вот как раз стабильность, в процессе стабильности препарат, препарата изучается срок годности. Значит, что подразумевается? Препарат характеризуется определенными свойствами качествами. Значит, там количество содержания примеси. И поэтому изучается, допустим, если написано срок препарата 2 года, то есть выше 2 лет может быть, конечно, происходить с препаратом, если еще он неправильно хранился. Обычно пишется, как надо хранить препарат, в каких условиях, или в холодильнике, или при обычной температуре, при нормальной. Значит, могут происходить, это же все-таки химический состав, поэтому могут какие-то происходить изменения как бы не в лучшую сторону. Поэтому, конечно, однозначно рекомендация не хранить препараты выше срока годности. Угу. Вот написано 2 года, значит... Ну, как или бы, точнее хранить. Можно, хранить можно, можно сколько, тратить, да, не но не принимать. Угу. Рекомендация, недаром это написано, допустим, 2 года или 3 угу. года надо это внимательно, обязательно читать и условия хранения. Хочу все-таки вернуться, вот как бы обратила внимание на вашу фразу, что сырье для лекарственных препаратов все-таки приходится закупать за границей. Это настолько дефицитное сырье, что в Украине его нельзя производить? А, ну, вот что, ну, я понимаю, там сульфаты там ну, какие-то и так далее. И вы так понимаете, далее. что такое лекарственный mm. препарат? Это так называемая изобретенная молекула. Молекула это химическая сложное химическое соединение компании у нас в украине к сожалению раньше были допустим химические заводы сейчас многие заводы стоят и не выпускают и а, вот эти вот молекулы сложные современные препараты выпускают естественно только пока за рубежом угу. это выпускает азия выпускает китай и в европе выпускает и поэтому в основном все мы закупаем вот так сложилась ситуация закупаем mm -hmm. за рубежом. У нас практически мы не можем ничего купить. Там, ну, и, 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 за исключением это... там, небольшого количества сырья. Mm -hmm. Ну и если уж говорить о качестве, ну почему-то считается, что зарубежные препараты они ну, более качественные, что ли, во всяком случае, э вот обывательская вот, такая, обывательское вот такое утверждение. Да, и очень часто врачи настаивают именно на приобретении импортного лекарства. И иногда эта ситуация действительно подтверждается, вот, допустим, инсулинозависимые. Да? Очень многим не подходит наш отечественный инсулин, по разным причинам, но во всяком случае, мне как журналисту приходилось сталкиваться с людьми, которые действительно, вот да, инсулин наш отечественный есть, но желательно, чтобы был импортный, потому что там вот, организм не принимает. Вот чем это объяснить? Это действительно так? Это как бы первая часть вопроса. И чем объяснить? Ну, вы знаете, это точно как бы уже такое это вот миф, да? это миф, uh -huh. да, который можно и нужно развеять. Значит, вот почему мы и модернизируемся, и почему мы закупаем оборудование, оборудование тоже закупается иностранное. В Украине такого подобного оборудования не производится, поэтому закупается только лишь иностранное оборудование. Поэтому мы, как бы почему сейчас мы приблиз, не то что приблизились, мы э, производим препараты на уровне зарубежных препаратов, а иногда даже и лучше, поверьте. Не буду говорить по поводу инсулина, не хочу но я это, будировать я эту тему. Пример, Значит, да. но ну, это просто такой миф. Вот люди просто привыкли. Да, раньше ситуация фармацевтической отрасли была намного хуже, намного, ну будем говорить отсталая. Сейчас отрасль, заводы у нас и в Киеве, и в Харькове, это хорошо оснащенные заводы, это сертифицированные, практически все сертифицированные. Прошедшие сертификацию, соответствует лицензию. Для того, чтобы получить сейчас лицензию, это тоже очень такая сложная, длительная процедура. Значит, поэтому фарм отрасли у нас довольны. Это та отрасль, которая в Украине сейчас приносит тоже прибыль. И как бы поддерживаем пока что нашу как бы Украину. Наши предприятия, в частности, наш завод, а много препаратов поставляют за рубеж. Мы, например, поставляем наши препараты во все бывшие страны Советского Союза, в СНГ. Во все без исключения. Причем они, поставки идут регулярные, и мы еще сейчас работаем над тем, чтобы поставлять наши препараты уже а, на рынке, вот допустим, вот других стран, не только стран СНГ. То есть у нас уже есть поставки mm -hmm. в ряд стран, вот, например, там Вьетнам, а, Польша, Эстония, а, и работаем в этом направлении очень упорно и... Двигаемся в этом направлении по расширению рынков поставки. Наши угу. препараты там пользуются очень хорошим спросом, доверяют нашим препаратам, поэтому по качеству я ничего не могу. Это миф был о том, что наши препараты хуже импортных. Угу. Ну, я знаю, даже у меня приятели есть за границей, которые обязательно, если приезжают в Украину, они запускают отечественными ну, лекарствами, как бы... потому что, во-первых, там это дорого, да. а во-вторых, как бы, ну, может быть, даже и привычка, да, да и есть, ну, привычка и а, да. определение доверия, да. Вы часто в своей практике, может быть, есть там отдел, который собирает информацию, сталкивались с фальсификацией медицинской продукции в целом и продукции вашего предприятия в частности? Ну, во-первых, у нас есть такая процедура, это рекламации, и отзыв продукции несоответствующего качества. Это обязательная процедура. И у нас есть обратный контакт с потребителем. Все любые претензии, кто чем недоволен, обязательно нам сообщают, звонят, мы с ними в прямом контакте, все это расследуется, и значит, обязательно, допустим, отвечаем мы на эти запросы, если какие-то есть. Ну, по фальсификатам, да, на есть, так вот, было раньше на Украине фальсификат, определенный, ну и в других странах определенный какой-то небольшой процент фальсификатов mm -hmm. есть. А по нашей компании несколько лет назад, да, два препарата у нас были такие вот э, случаи, там два случая было, что фальсифицировали наш препарат. Это было. Вот в последний год, последние два-три года такого у нас не было. Угу. Ну... Может быть, счастье. Ну, вот да, а хорошо вот не такая ну, как бы, прикладная рекомендация. Да? Человек пришел в аптеку, он хочет удостовериться, что это продукция именно того предприятия, о котором говорит ему аптекарь. Вот во всех этих точках реализации должны быть же какие-то подтверждающие документы. Ну, подтверждающие да? продукцию качество. мы выпускаем обычно сопровождается сертификатом качества. Угу. И в этом сертификате качества указаны, кто выпускает. Адрес, телефоны, все это есть. Если этот сертификат не предоставляет, то это уже, конечно, может возникнуть это уже подозрительно. Это подозрительно. Да? Ну, во-первых, можно найти, зайти на сайт нашего завода, и там обо всех препаратах можно прочитать информацию. Или же напрямую позвонить вот к нам на компанию, и мы дадим им квалифицированные ответы, разъяснения, пояснения. Mm -hmm. Если есть какие-то случаи, там, то мы всегда идем на контакт и обязательно. Вот опять же, мы о качестве проговорили, о безопасности проговорили. Охрана окружающей среды, то, о чем вы говорите. Ну, производство, это же вредное считается, да? То есть там какие-то отходы химические, вот что-то очень вредное. Вот у вас защитные технологии есть, есть. чтобы... А, там... Ну, во-первых, у нас есть сертификат ИСО. Mm -hmm. Это международный сертификат, э, э, ИСО у нас есть два сертификата, ИСО-9000 и 14000 Это ИСО-9000, это сертификат, подтверждающий э, качество mm -hmm. выпускаемой mm -hmm. да. продукции, а исо 14 это как раз сертификат окружающей mm -hmm. среды. Значит, мы это имеем сертификат этот, и поэтому в этом направлении мы работаем очень жестко. У нас прописаны специальные процедуры, как обращаться с сырьем, как обращаться с отходами? Куда их, значит, куда уже отходы а, отдавать? Все это у нас процедура прописана, и поэтому мы строго выполняем и следуем а, требованиям сертификата ISO 14000. Mm -hmm. У нас проходит ежегодная проверка а, фирмы, которые контролируют нас по международным этим стандартам. А, ежегодно мы проводим ресертификацию и подтверждаем значит, свою деятельность в, в области охраны окружающей среды. Вы уже упоминали, что и это не секрет, что препараты зарубежные, они гораздо дороже да. того, что производится в Украине. Я правильно ли понимаю, что то, что производящиеся аналоги, да, которые дешевле, они называются генериками, да. или я генериками? Не понимаю, да. а, ну, этот термин, вот, как бы появился да. где-то лет 10 назад, когда международная организация, Всемирная организация здравоохранения как бы взяла направление на то, чтобы лекарственные препараты были более доступны для каждого человека. Значит, разработка вот новых препаратов – это очень дорогостоящая процедура. Всемирно известные фармацевтические компании, такие как там Мерк, Лили, Байер, ну и другие компании, они вкладывают в разработку новых препаратов колоссальные деньги. Это просто исчисляется там миллионами и миллионами долларов. Для, над разработкой нового препарата работает большой коллектив ученых, химиков, фармацевтов. Это длится несколько лет. Естественно, разработка нового препарата – интеллектуальная собственность. И эта интеллектуальная собственность зарубежных фирм защищена патентами. Значит, защита где-то идет 20 лет, плюс еще 5 лет. Это на то, чтобы фирма, которая производит, тоже она была защищена. Но по истечению этих лет фармацевтические и другие фармацевтические компании, это как бы уже в мире это разрешено. Всемирной организации, мы можем выпускать вот так называемые аналоги. Это препараты, генерики, как их называют. То есть это берется уже из, то есть уже из, рассекречен как бы состав, берется этот состав, субстанции эти выпускаются, покупается субстанция, воспроизводится этот состав, но ну, воспроизводится опять-таки, все равно он происходит, проходит все равно клинические испытания, биоэквивалентность, стабильность, то есть тоже определенная процедура, но она уже более короткая, конечно, по времени процедура. Регистрируются препараты, фирмы выпускают. Значит, много существует компаний, инженерических компаний и за рубежом, ну и у нас в основном мы тоже выпускаем женерики. Почему? Потому что оригинальные препараты, даже вот разработки наших ученых, вот украинских, для того, чтобы разрабатывать этот препарат, надо где-то потратить более миллиона гривен. И это тоже длительный процесс. А женерики, конечно, стоит в десятки, раз, в десятки раз дешевле. То есть где-то от 100 до 500 тысяч, а иногда и меньше. И тоже процедура такая более сокращенная. Поэтому многие фармацевтики... Ну, все-таки выпуск фармпродукции — это все-таки бизнес. Поэтому многие компании вот перешли на выпуск женериков. Что mm -hmm. это так называемая Решается вопрос импортозамещения. А скажите, пожалуйста, вот мне всегда было интересно, когда разрабатывается новые лекарства, э, да, вот э, чем, э, ну чем компании э, руководствуются? Вот, ну есть определенная линейка лекарств от головной боли, да? Зачем еще что-то? Вы что-то разрабатываете? Вот что служит толчком, что нужно производить? А, ну во-первых, лекарство устаревает. И поэтому тоже же наука не стоит на месте, и поэтому как бы одно поколение лекарств, потом разрабатывается более новое поколение с учетом, допустим, каких-то побочных эффектов, уже значит, наблюдалось, постмаркетинговые исследования проходили, и ученые работают над тем, чтобы улучшить, допустим, качество препарата или создать такую молекулу, которая была бы еще более эффективная. И поэтому вот постоянно меняют линейку препаратов, как бы так называется, первый выпуск, допустим, первого уровня, второй уровень препаратов, или третий уже, допустим, выпуск препарата, уже идет он, ну, более другая форма, а более эффективный, будем так говорить. Ну вот, допустим, мы в этом году уже выпустили, вот в феврале месяце новый препарат от головной боли. Раньше мы выпускали антимигрен суматриптан, сейчас мы выпускаем новый препарат ризомигрен, новый выпустили. То есть это уже другого или третьего поколения препарат, который более эффективный и у него более так, терапевтический эффект, более сильный эффект. Поэтому вот, наука же не стоит, мы же не можем вот всю жизнь пить один аспирин. Хотя он тоже до сих пор применяется. Но вот и анальгин тоже уходит уже на второй план. Если. Ну вот сейчас более современная прибыль. И компании над этим, все компании над этим работают. Мы же не можем стоять на месте. Все компании над этим работают. А как вот конкурентная среда? Ну, конкурентная подпирают с... у вас. Конечно. Ну, во-первых, это тоже бизнес среда Я же сказал, ну, уже я понимаю, вы выпускаете от головной боли, да. и другая компания ну, от головной Это нигде боли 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 этой... не запрещено. Но это это бизнес-среда. Это даже подстегивает, когда есть такая конкуренция. А поэтому это подстегивает все компании внедрять новое производство, внедрять новое оборудование и те же самые препараты выпускаем. Да, ну, к сожалению, mm -hmm. такого нет, чтобы четко, чтобы mm -hmm. сейчас вы выпускаете только один препарат, это, это приводит к монополизму, это тоже не очень положительный фактор. Поэтому конкуренция это даже способствует развитию. Конкуренция честная? Вот как в, там, где, мне кажется, вот крутятся же большие деньги, да, лекарства ведь дорогие, вот наверняка. Ну, не могу не сказать вам, хорошо, допустим, во да. всяком случае без всяких криминальных таких mm -hmm. вот <сих> действий. Ну, конкуренция жесткая, да, вот допустим маркетинговые группа маркетинга отслеживает, допустим, какие препараты выпускает компания, другая смотрит, ну, потом просчитывает свои силы, смотрит, насколько эффективен тот препарат. Да, есть, конечно, доля, но насчет криминала я ничего вам не могу угу. сказать, конечно. Вы знаете, я почему спрашиваю о конкуренции? Потому что я, готовясь к эфиру, нашла информацию, вот как раз какие-то такие очень вещи по компании здоровья. Собственники российские и я даже могу сказать это, по-моему, еще в прошлом году было. Вот, и потом от компании было опровержение: что это черный пиар и упрекали вас во всех смертных грехах. Это что? Вы считаете, это не такая черная конкуренция? Ну, этот вы вопрос... кому-то наступили на пятки. Этот вопрос почему-то очень много. Очень многих почему-то волнует. А, да, Журналистам действительно... это интересно. Ну, Интересные да, журналисты это... очень такие любознательные люди, поэтому все интересно интересно. Значит, ну, значит, в этом есть какая-то... Что я хочу сказать, что, да, значит, это еще конец начала там 2000-х -го, 2000 годов. Значит, наша компания, значит, при, была приобретена двумя российскими бизнесменами. Ну, потом, значит, один из бизнесменов, будем так говорить, зарекомендовал себя, будем говорить, не с лучшей стороны. И, может, связано с его именем, с его именем вот такая какая-то черная негативная информация. Значит, потом владение компании было передано другому бизнесмену российскому, но у него что-то вот, допустим, в бизнес среде ну, не получилось, все-таки ну, в Украине не прошел, не прошло, и поэтому этот бизнес был передан в Европу. Сейчас у нас владелец уже несколько лет это европейский. Mm -hmm. Я не буду уточнять страну. Это мы принадлежим, так сказать, европе... гражданин Европы, будем так говорить. и так, благодаря этому наша компания как бы пошла начала расти а, и на, вот это провели мы вот, нашу модернизацию в тринадцатом четырнадцатом году благодаря тому, что мы угу. так сказать вошли другое европейский... другое видение да? да? и как бы владение а, бизнесмена, которыежив ну, европейцы из-зав евроы. Вот. Поэтому, он как бы, вот это сейчас все вот эти факты, что все время муссируют их, пытаются как бы поднять, но это сейчас совершенно не отвечает действительности. Да, это было, но было уже как Ну, сказать, я благодарю много вас за информацию, назад, потому да. что, в принципе, это всегда муссируется от недостатка. Да, ну, информации. от недостатка информации. Да, и поэтому, мне кажется, всегда нужно да, это было, говорить вот... о тех вещах, которые ну, будоражат, ну, если не все общество. Периодически это часть. всплывает опять, там, да. фамилии, но это уже все в прошлом. Я говорю, сейчас у нас владелец не связан с российским. Не могу не спросить. Да, ситуация на фронте, скажем так, очень часто в социальных сетях мне приходится видеть, что волонтеры собирают лекарства. И, наверняка, я понимаю, что они обращаются по различным в различные компании медицинские, потому что они же сами их не производят. Ваше предприятие э, помогает нашим воинам э, ну, конечно. в э, зоне АТО? Нет, конечно, это, как говорится, святое. Э, наше предприятие, во-первых, оказывало помощь и оказывает мы оказали помощь, передавали в госпитали, в центральный госпиталь Харьковский, потом в центральную больницу, потом воинским частям и в Харькове, и в Днепропетровске. Мы передавали антибиотики, анальгетики, ну, большой спектр препаратов. Потом помогли им, передали автомобиль. Потом для них провезли ремонт тоже автомобиля. То есть мы постоянно помогаем, когда обращаются. И вот наша администрация, имею в виду Харьковская, то есть мы постоянно помогаем. И даже у нас от Днепропетровской была администрация была вручена грамота о том, что мы, значит, как о эффективной помощи значит, бойцам. А то, поэтому это как бы святое для нас вообще помогать в таких случаях. Поэтому ну, все мы надеемся, конечно, на мирный исход. Вот. Поэтому ну, это для нас святое. Конечно, помогаем. Без этого нельзя. Вы передаете или у вас есть группа мобильная, которая... Это там это? занимается, там как-то передача, это, mm -hmm. так как это связано. В любом случае уже организовано. Да. Это, организован, да? это все организовано, это все-таки материальные средства, это mm -hmm. передается, организовано, есть определенная процедура передачи. То есть это все, так сказать, оформлено в рамках закона. Угу. Все это мы выполняем обязательно. И последнее, вот потому что у нас всего остается три минуты, как мне подсказывают впереди, что вас ждет, на что вы надеетесь. Потому что опять же, то, с чего мы начинали, собственно, нашу программу, да, в той ситуации, которая сегодня существует у нас в стране очень трудно заглядывать в завтрашний день сегодня бы выжить, да? Вот. Да, ну, конечно, как, как говорят, надежда покидает последним. Конечно, мы надеемся. У нас все-таки планы, несмотря на курсовую разницу, на эти колебания доллара. Мы, конечно, все-таки надеемся год закончить достойно. В плане у нас этого года больше 30 новых препаратов, ну, в основном это дженерики, но это все равно очень такая большая работа. А, то есть планы опять дальнейшие проводить, все-таки мы еще планируем дальнейшую там, модернизацию, то есть планируем мы закончить год на уровне, не снижать своих темпов развития и удержаться на плаву. Mm. Такие у нас как бы ну, положительные такие у нас намерения. Но ну, будем надеяться, что мы это выполним и не упадем никуда вниз и удержимся. Такие у нас надежды. Я думаю, фарм отрасли Украины ну, выдержит эту ситуацию с достоинством. Будем надеяться, да. да всегда, надеяться, если всегда. у кого-то что-то получается, это вселяет надежду в то, что получится и у всех и у остальных. Директор по качеству фармацевтической компании ⁇ Здоровье ⁇ Елена Бронина была гостем программы ⁇ Отражение ⁇ Программу «Правила Елена Броник. Всего хорошего. До встречи. До свидания.